чтобы переход был еще менее заметен. Нашу малиновую ниточку можно обрезать. Она нам больше не понадобится здесь. И таким образом теперь провязываем еще 2 ряда белой ниткой без каких-либо изменений. Довязали наши 3 ряда, соединяем. Теперь будем делать убавку. Вот это наша подошва от ножки. Вяжем 1 столбик без накида и 1 убавка. Воздушная в эту же столбик без накида, во вторую и в третью петлю у нас убавочка. Следующее. 1 столбик без накида и 1 убавка. Провяжем так до конца ряда. Довязали. Теперь вот у нас такая маленькая дырочка осталась. Наполняем нашу ножку ватой или любым другим наполнителем, который у вас есть. Заполнили ножку наполнителем. Теперь провязываем 6 убавок. Воздушная петля, и в эту же подхватываем, следующую подхватываем, протягиваем через все 3. Первая убавка готова. Следующую петлю подхватываем, следующую снова подхватываем и протягиваем через 3. Вторая убавка готова. Далее третья убавка. Дальше четвертая убавка. Пятая. И последняя, 6-я убавочка. И соединяем с нашей первой петлей. Вот она у нас ножка. У нас получилось 6 петель в окружности. Провязываем 2 ряда без накида, воздушная, первый столбик, второй, третий, четвертый, пятый,
подхватываем наш другой цвет, протягиваем и соединяем уже с новым цветом. Закрепляем нитки сзади. И теперь провязываем новым цветом еще один ряд без каких-либо изменений. Мы довязали до конца. Вот она, наша последняя петля. Мы ее с вами провязываем. Теперь соединяем с нашей первой петлей, но подхватываем уже не цветную нитку, а наш основной. И проталкиваем ее через наши петли. Вот она у нас здесь появилась. Теперь провязываем еще один ряд без каких-либо изменений уже в другом цвете. Довязали до конца ряда и соединяем нашей первой петлей. Вот у нас получилась такая вот полосочка на ушке. Я считаю, очень интересно. Малиновый цвет можно отрезать. Теперь провязываем 3 столбика без накида и 1 убавка. Воздушная, первый, второй, третий и 1 убавка. Еще раз, первый столбик, второй в следующую, третий и убавка. И еще раз. Соединяем. Провязываем 2 ряда без изменений. Следующий ряд 2 столбика без накида и 1 убавка. Воздушная в эту же первый столбик, в следующую второй столбик и провязываем 1 убавочку. Еще раз. 1 столбик без накида, второй столбик и убавка. И еще третий раз. Провязываем за первую петлю. Следующий ряд 9 столбиков без накида вяжем без изменений. Теперь провязываем точно так же еще 2 ряда. Наше ушко готово, наполнять его не нужно. Где у нас начало каждого ряда, этот шов мы пустим сбоку, и его не будет видно. Вот такое вот ушко получилось. Второе делаем точно так же. И остался у нас хвостик для зайки. Для этого мы делаем петлю, 6 столбиков без накида. Соединяем в первую и делаем 6 прибавок. То есть должно получиться 12 петель, по 2 в каждую. Воздушная, первый и второй столбик в 1 петлю, следующий, третий и четвертый, и так далее до 12. Следующий ряд у нас без изменений, 12 столбиков без накида. Соединяем и теперь делаем 6 убавок.
воздушная петля, в эту же один, в следующую второй, протягиваем через все 3. Это у нас убавочка. Еще раз. Первый, второй, вторая убавочка, далее третья убавка, четвертая, пятая и шестая. И соединяем нашу первую петлю ряда. Протягиваем, отрезаем, прячем. Хвост наполнять не нужно, но при желании можно немножко ватки положить. Вот он, наш хвостик. Все детальки зайчика у нас готовы, но прежде чем приступить к сборке нашей игрушки, мы сразу отредактируем, подукрасим наши ушки. Вы можете это сделать, можете этого не делать. Я выбрала вот такой вот бисер блестящий. Мы с вами его будем пришивать вот по этим розовеньким полосочкам. Для этого вам понадобится тонкая игла для бисера специально, или можно просто тонкую иголочку, белые обычные хбшные или синтетические нитки, и мы начинаем с вами пришивать наши бисеринки. Вот мы с вами закончили одно ушко. Так вот оно выглядит. Теперь на нитке не делаем никакие узелки. И
хвостик, чтобы он сидел у нас более устойчиво. Дальше нитку пока убираем, не отрезаем, не закрепляем. Хвостик вот он наш заячка. Теперь будем пришивать носик. Для этого отрежьте маленький кусочек нитки в тон вашим лапкам или ушкам, или если у вас зайка однотонный, тогда возьмите либо черный, либо коричневый, либо другой любой цвет, который вам больше всего нравится. У меня эта нитка очень толстая, поэтому я ее
цвет лента шириной 3 сантиметра и малиновый цвет 2,5 шириной. Можно взять обе одинаковой ширины, но у меня таких не оказалось. Вот это два основных цвета. Для листьев зеленый тонкий, ширина здесь 1 сантиметр. Вы можете взять любой другой цвет, можете делать цветочек, можете не делать, это уже по вашему усмотрению. И всевозможные варианты серединок на ваш вкус, какие вам нравятся, какие у вас есть. Давайте начнем делать наш цветочек. Нам понадобится по 8 квадратов двух цветов. Обработайте края, чтобы они не рассыпались. Наши квадратики обработаны. Теперь начинаем делать лепесточки. Вам понадобятся ножницы и клей. Либо клей-пистолет, либо клей-момент. А также нужен будет вот такой вот пинцет. Начинаем собирать наши цветочки. Складываем пополам. Закрепляем с помощью свечки. Складываем еще раз пополам. Снова закрепляем.
И точно так же закрепляем верхнюю, самую длинную часть с помощью свечки или зажигалки. У нас получился вот такой листик. Теперь края мы складываем к середине. И вот такой вот маленький листик у нас получился. И точно так же подготовьте листики из всех остальных кусочков. После того, как у вас готовы все листочки, все лепесточки, начинаем приклеивать. Приклеиваем наши листья между лепестками так, как вам удобно. Листочки мы с вами приклеили, теперь нужно приклеить нашу основу. Сначала давайте приклеим наш цветочек к зайкиному ушку. Можно, конечно, пришить, но после того, как вы склеиваете лепестки между собой, их становится просто невозможно проткнуть иголкой, поэтому я советую вам просто приклеить. Выбирайте удобную для вас позицию, чтобы красиво смотрелся ваш цветочек. Приклеили цветочек, и теперь можно приклеить серединочку. Вот такой вот заячка у нас с вами получился. Всем спасибо большое за просмотр. Если вам нравятся мои видео, то ставьте, пожалуйста, лайки. Я восприму это как благодарность от вас. Ну и до встречи в следующем видео. Пока!